черная модель. Вот зараза, а? Ага. Как из-под земли вынырнул. Твою мать! Твою ж ты мать! Нихера себе. Чё, блядь? Урод, блядь! А ты чё, блядь, творишь? А что, не дали так это? Что, не заплатили им показ да? А что же он подарил? Ну он думает, он хочет думать или отремонтировать подешевле. Вот. Ух ты, блядь! Андрюх, тормози! Ебать! У тебя есть регистратор? Есть. Останавливайся.